Во-первых, я об этом думаю каждый день, да, и как бы, ну, стремлюсь и, прокручивать прокручиваю это в голове, и, ну, очень, очень хотелось приехать в первую команду страны, как бы, и играть за, вот вы сказали, за первую команду на Макиев, как бы, я, ну, очень этого ждал, поэтому главное, ну, как бы, работать и думать об этом как можно чаще, и все должно получиться. Вместе держимся, вместе как бы и ну, тут больше находимся, как бы, ну, все-таки новички, еще чуть-чуть ну, притираемся к команде, поэтому, ну, с Витей, да. Вместе будем петь песни. Хор? Ну, получается, да. Друзья, родные, позвонили, поздравили, это, конечно, безусловно. А нет времени отмечать, надо играть сейчас, тренировка, работать и как бы доказывать, а отмечать тоже потом. Во-первых, как бы до, ну, до игры еще есть время, как бы надо просто выходить на ну, каждой тренировке, показать, что я достоин выйти, там, и, ну, чтобы тренировка... штаб увидел, что, ну, что он мне может э, доверить время, там, место, место на поле. Ну, я, я буду все для этого делать, поэтому как бы, еще есть время и посмотрим. Я, если честно, очень, очень давно ждал этой встречи, и ну, как бы это с детства э, мой кумир, и очень, очень хорошее впечатление произвел, и как человек, и, конечно, как специалист, и я очень рад ну, находиться под его руководством. Так, это, конечно, ну, была вот одна из э, меч. Ну, по разговор был, познакомились, там буквально, ну, рабочий рассказал, ну, э, что он меня ждет, как он хочет, чтобы я играл в его команде и маленькие традиции и ну и как бы все.